Всем привет! Посмотрите, какая у нас погода, солнечная. А с утра мы проснулись, а у нас снежок. И ночью было где-то -4. Сейчас показывает градусник -2. Но так как мы болеем, Виталинка и я заболела, детям уже лучше, старшим. А мы с Виталинкой еще как раз с горлом больным. У Виталины температура, мы сидим дома. Сейчас хочу приготовить булгур с такими овощами. Добавлю туда еще лучок и посмотрю, может быть, морковку. Значит, в этих овощах у нас, что у нас здесь есть? Помидоры, цукини, перец и стручковая фасоль. Где-то половину я упаковочки добавила, половину оставлю на следующий раз. Сейчас живем в режиме экономии, чтобы реже ходить по магазинам. Добавила еще лучок. Уже так пахнет, помидорки пахнут, перчик. Приготовила я уже булгур. У нас остались еще котлетки, биточки. Будем обедать. Такая ложка у тебя прикольная. Какая деревянная, бабушкина, знаешь, такая. Еще мамина. Ну да. Это, наверное, не мамина, а бабушкина, наверное. С села такая, да? Насыпать. Из такого тазика большого. Я даже вот не помню, где она взялась, но я знаю, что точно она была у мамы. Ну, прикольная. Ну так, слышишь? Знаешь, какие удобно насыпать? Конечно. Вот так. Виталинка уснула. Виталинка у нас уже поспала. Немножко получилось ей поспать, потому что насморк не дает. Будь здоров, правда, зайчик. Пойдем кушать супчик? А я тебе нагрела супчик, вернее сварила. Я сегодня сварила снова супчик с гречки. Нам так понравилось с гречки супчик. Папочка, ты работаешь? Да, загружаю видео. А, сейчас у нас выйдет влог. Да. Досенька, Виталинка. Пошли кушать. Ты отказываешься кушать? Не хочу. Почему? У тебя плохое настроение? Нет, А что, зайчик? я не хочу суп. А я тебе вкусненький сварила. Вкуснячий? Мальчишки уже покушали, им понравился. А меня не понятия. А тебе не понравится? Нет. Ух ты какая. Виталин, что тебе папа сделал? Приготовил. Вот тебе. Я почистил вот такую вот. На, вот эту. Витаминную тарелочку мы только Да. что приготовили. Витаминную тарелочку. Вкусную, да? Смотри, Виталина браслет одела. Ух ты. Виталина, расскажи ребятам, как ты себя чувствуешь? Все такая. Сок, да? А носик у тебя болит? Э, Насморк у тебя есть? нет. Нету, уже нету. Давай покажем ребятам, какой носик у нас натертый. Есть. Скажи, мы постоянно носик вытираем, сопельки текут. Ты-то улыбается. А, это Владик тут. Слышишь ты, хитрюха. Слушай, Владик, возьми маленькую тарелочку, маленькую, и положи себе, сколько ты хочешь, яблочек и апельсинки, и иди. А то... Не-не-не, это не надо. Это... Не, ну, Владик, ну ты что? Не ту тарелочку забираешь. Слышишь, какой хитрый? На, и да, кстати, маленькую еще я теперь еще Максимке положу. А то останется Виталин. Так, все, Владик, забирай. Сейчас мы Максиму приготовим. Виталин, ты куда? Ты куда? Виталина, посмотри, я целую апельсинку почистил. Виталина, посмотри. Не, игнорю. Не, все, пошла. А ты привет говорил сегодня? Привет. А я не знаю, а я не помню. Да. Привет. Так, пойду Максиму сейчас отнесу. А ты балуешься, да? Вкусно? Иди, папа тебе шкурочку уберет. Дось, Я сама. пойду Максу отнесу тарелочку. Что ты сама? Я сама это. А, ты сама очистишь? Пошли за столик, и мы тебе поможем с папой. Пошли. Покушали мы все витаминки, правда, еще Гена доедает. Сейчас сделаем чаек, и скоро уже будем ложиться спать. Виталина целый день сегодня капризная, плачет постоянно, нос у нее забит. Мне уже так немножко легче, ну, в общем, терпимо.
В общем, 2 дня мы уже дома сидим, никуда не выходим. Без улицы, конечно, тяжело. Но Виталине нельзя. Она Ну да, заболела. то есть я просто думала, если вдруг температуры у нее не будет, то мы просто куда-то выйдем, там, в лес, ну, погулять, воздухом подышать. А так как у нее температура, куда? Не поедем. Ну да. Лучше пока дома посидим. Ну да. Витаминки надо вот кушать, апельсинки, Да, яблочки. витаминки. Без витаминов никак. Еще, может быть, через пару дней обратно сходим в магазин, купим апельсинки. Да, апельсинки, лимон, наверное, надо. Лимон Да. еще, кстати. Мы в этот раз были, лимон не купили. Вот. Но сейчас мы реже ходим туда, в этот магазин. То есть уже так, по надобности, когда уже там все у нас закончилось. Что там, вода закипела? Да. У нас еще чайник сгорел. И мы теперь воду кипятим в кастрюльке. Это, конечно, ужас. Кто это к нам идет? Виталина? Виталина идет с витаминками. Иди сюда, зайчик. Кушает апельсинку и смокчет. А чайник у нас очень так стрёмненько, конечно, сломался. Я подхожу его включать, ну, очередной раз делать чай. Он как бабахнет, и свет у нас потух. В общем, выбило свет. Да, потом Причем- я еще пришел. Еще раз решил проверить. Да, Гена мне не поверил, что Да. что-то с ним не то. Пошел, пробки включил, приходит, говорит, да там что-то, говорит, ты как-то, может, неправильно включила. Потому что, в принципе, чайник у нас, мы летом его брали. Ну да. Ну, Летом. ничего худо. Меньше Да, худо то есть там. мы его летом покупали. Сейчас бы гарантию найти. Так-то ее там найдет. Да. Ну, стоит там. И Гена его еще раз решил проверить. Сначала, Так, я вот так включил, что да, во всей квартире пробки выбило. сначала у нас выбило пробки, ну, там, получается, есть пробки на... Да, на один автомат только. был. Да, один автомат. А когда Гена уже его Уже- решил проверить, На всю квартиру. да, выбила на всю квартиру. И так прилично. Виталина прибегает, говорит, все тут бахает, все тут бахает. Я испугалась. Я говорю, Дося, Ну, чайник. я его разобрал, посмотрел, ну, после этого он уже не включается, все уже. Ну да. То есть он так хорошо, я его замкнул. Ну, стрёмно было его, конечно, включать. Я говорю, Гена, слушай, сейчас взорвется, говорю, еще что-то. Гена говорит, да ничего там не взорвется, он не включается вообще. Да, уже не Вот, включается. поэтому надо будет, короче, нам еще чайник покупать. Да. Ну, сегодня просто никуда не выходили, не смотрели. Может, кстати, в розетке заказать. Может быть, может быть. Может, мы в розетке закажем. Ну, в принципе, ничего, справимся. Купим. Да, конечно, сколько он там стоит. Ну да. Просто странно, вот летом купили чайник, и года не прошло, и нормальный чайник купили, и он сгорел. Ну, Наверное, берем слабоватые. Потому что мы как-то брали, они дольше у нас держались. Правда, А. раньше? кто это нарядился? Нет. Красотка. В общем, пока я тут на кухне посуду мою, Виталина пошла, открыла свой комод, достала вещи, и вот это вот такое вот тут творит. Полегчало тебе немножечко, да, зайка? За меня. Носик уже не болит? Да. Да. Все, следующее платье иди одевай, давай. Вот это платье хочешь одеть? Да. Ну давай, сейчас оденем. Вот посмотрите, какая красотка тут бегает. Покрутись, покрутись. Все, показали с ребятам. Теперь говорим всем спокойной ночи, и мы идем спать. И мы идем спадки. Всем пока-пока. Скажи, не болейте. Всем хорошего настроения и удачи. Удачи. Пока-пока. Пока. Ладно, всем пока-пока. Все, пока-пока. Пока-пока.